Всем привет, пришли 3 посылочки. Так, здесь я заказал подрозетники для умного дома, то есть китайские, которые идут. Они 86 миллиметров, 86, по-моему, так. Заказывал их у одного продавца. У него как идут? Если пару покупаешь, то доставка бесплатная. Ну, один или два штуки покупаешь, доставка бесплатная. Если покупаешь, допустим, 3 штуки, 4 штуки, там уже платная доставка. Я как сделал? Я заказал 2 раза по 2. То есть в одной посылке сразу 4 мне пришло подрозетника. Но эта фирма занимается, у нее есть сенсорные кнопки. Фирма, вот на скотче, как она там называется. Вот так вот. Ну, наверное. Вот у них такие вот подрозетники. Здесь я буду ксиомовские ставить умные розетки. Ну, мне только 2 пока надо. 2 я еще пока не знаю. То есть вот такого качества. Они, я так понял, соединяются даже между собой. То есть их можно соединить, наверное. Ну, не суть. Они вот они соединяются. То есть все, защелкнулись. То есть можно так. Ну, это, я говорю, только что китайские будете ставить. Или европейские вилки. Ну, не вилки, эти. Розетки, переключатели света вот такого формата. Мне нужно только 2 пока. То есть сейчас квартиру будем устанавливать, я все покажу. Как, куда, зачем, почему. То есть здесь вот можно так здесь говорю, здесь с одной стороны так. Ну, с одной стороны посмотрим, как она будет. Так, размеры. Сейчас я скажу, какие размеры. У меня рулетка здесь рядом. Так, наружный размер 83 где-то. 82. 83. Так вот 83. Но здесь плюс еще вот эти грани торчат. Ну, 86-85 миллиметров они идут размер. То есть это такого вот формата. Глубина у них 55. Так. Пришли очень быстро, то есть ну, я вообще даже не ожидал, что они так быстро придут. Мне еще даже сами эти переключатели не пришли. Но я еще даже не заказывал. Я заказал только кнопку и сам шлюз. Но это потом будет видно. Так, здесь я даже не знаю, что. Сейчас посмотрим. Так. Все, понял. Это я заказывал этот зарядник в машину, прикуриватель. Это идет зарядник с Quick Charge 3.0, по-моему, да, Quick Charge 3.0. То есть у меня телефон Xiaomi i5, Mi 5. Там идет вот такая вот, ну, поддержка Quick Charge 4.0, то есть быстрая зарядка. И вот эта розетка, вот эта фирма, делает хорошие зарядки. То есть у них 2 ампера стабильно держат, как бы, нагрузку. То есть качественный такой пакетик, больше ничего нет. То есть тоже пришла, я не знаю, ну меньше 2 недель, наверное. Ну, быстро пришла. Такая, я думал, она будет большая, ну и нормально вроде. Такая не сильно большая, нормально. Так. Ну здесь я заказал клеммники Ваго китайские. Ну они ничуть не хуже оригиналов. Я заказал на 3. То есть чисто для света их буду использовать. Быстро зажимные клеммники. 30 штук надо, думаю, вытаскивать. 30 штук, цена что-то 380 рублей, то есть самая дешевая, то есть бесплатная доставка.
по-моему. Или там до рублей 20 может доставка. То есть дешево. Вот такие клемники. То есть на 3 провода можно подсоединить. Качество хорошее. Вот реально. Вот, видно даже, что оно нормально. То есть это гладко все. Такие клемники. Не знаю, здесь смысла нет зажимать провода. Ну, обзор посмотрите там у кого-нибудь в интернете. Короче, вот такие клемники стоят. Если у нас их покупать 5 штук, стоит 150 рублей. 5 штук. А, нет, 70 рублей, по-моему, или 80 рублей стоит 5 штук. Ну, примерно такого же формата они тут. Только в любом магазине. То есть, где торгуют такие, ну, для проводов все. Ну, я думаю, нормальная цена, адекватная. То есть, мне нужно будет для света, ну, там, не знаю, штук 5, может, максимум нужно будет, и все. Остальное так лежать будет. То есть, на быстросъемных они многоразово, то есть, использовать можно. Даже вот дома что-то, если паять, или просто проверять что-то, какой-то прибор. То есть, нормально.